Ой, там такое, что прям, ты прям в шоке будешь, я тебе отвечаю. Смотри, сейчас тебе покажу. Кухня, ванная, спальня, балкон, склад, ступеньки, библиотека, офис, туалет, чердак, подвал, столовая, камин, душ. Стой. Что ты сказал? Да я просто объясняю тебе, что мой дом намного круче твоего. Я его построил с дерева, и вообще он весь такой классный, современный, модернизированный. И тут даже есть душ, кстати. Ты можешь в него сходить, тебе бы не мешало. Давай, проходи. Так, но перед душем ты сказал, что построил камин? Да, Алекс, я что, потом забыл, что говорил минуту назад? Так, давай еще раз уточним. Ты построил камин? Да. В доме? Да. Из дерева? Да, Алекс, именно так. Я построил камин. Маленький камин в своем доме, маленьком доме, сделанном из дерева. И что в этом... Окей, я понял.